Грамота митрополита Київської всієї України, представителя Української православної церкви, блаженнішого Володимира, за заслуги перед Українською православною церквою авекан Гагік Саркісович нагороджується орденом Української православної церкви преподобного Нестора Літописця. Володимир Митрополит Київської всієї України, предстоятель Української православної церкви. Я знаю одно, что моя частина тут вообще не вижу. Я моя частина не вижу тут э, любовь к человеку человек человеку не может так любить э, это такой любовь божецкий любовь похоже божьей природы во мне Бог такой любовь вложил это любовь все делает э, это, это не то что я хороший или я тут моя очистение сейчас не вижу Украина самая благословенная страна мира. Украинский народ самый благословенный народ мира. Бог знал, что в Украине можно доверить жизнь новатора. И Бог это все заранее знал. По моему духу хочется мне вот так оставаться в этом вместе, никуда не уходить, никуда. Это мой дом, такой сейчас я чувствую себя такое благословение. Это тут тоже моя никакой очистины нету. Без воли Бога не шевелится. И... Пшеница когда сеется, Бог знает, кто будет кушать. Все это я тут, мое чистение нету тут в этом, и за это и мой отец родной тоже не работал Ереване, что за это все куплено подарок. Это Богу, это Богу так угодно было. Бог через то, что через мои руки моего сына дает, это тоже не то, что он какой то не имеет в этом, он тоже а Я вам подарю мою книгу, это первая книга, но еще вот готовится книга новая. То, это тоже вот, моя очистили нету в этом, ну, то что эта книга написался. Тут все с первого дня я знал, что Бог мне открыл, что ничего в тайне жизни не бывает. Чувство, что в историю попадет эта книга, поэтому здесь все написано. Правда, я должен в историю не вошел. Нет. Спасибо, почитаем с большим удовольствием. Спасибо.